Это помощь, полотенце. полотенце, плед, носки, вещи теплые. Ребята, кто еще не Паники не, нет, пани, паники нет. Хорошо сработали МЧС, МЧС э, и все остальные, остальные службы. Все, это было очень сделано быстро, квалифицировано и оперативно. Улетала. Ничего не осталось. До да чего мы дожили, я не знаю. чего мы достаточно говорим хорошо на русском, чтобы нас еще защищать. Я сам русский офицер, так что офицер запаса, могу документ показать. Но мне такая защита не нужна. Однозначно, Владимир Владимирович немного перебрал. Явно не сполнаружил.